О том, что отечественная авиаотрасль с прошлого года находится, если не в тупике, то достаточно в непростом положении, не говорит только ленивый. Особенно сложная ситуация с гражданскими самолетами, большая часть которых не может обойтись без импортных комплектующих. Будут ли искать виноватых в этом коллапсе? Вопрос пока открытый, но попытки решить проблему все-таки присутствуют. Самый главный вызов – это количество новых машин, которые будут выпущены холдингом «Вертолеты России» за ближайшие 8 лет. В строй должны встать 764 вертолета. Главными игроками предстоящих авральных рекордов выступают «Ансат» и серия Ми-8 МТВ-1 на пару с Ми-8 АМТ. Одной из важнейших проблем оказалась нехватка квалифицированных рабочих рук. Организовали акцию «Приведи друга». За каждого нового работника, который не уволился спустя 3 месяца, полагались 10 тысяч премий. Кадровый дефицит вроде бы утолили, но каким контингентом? Вчерашними выпускниками колледжей или в лучшем случае давно уволившимися с производства. Такие будут набираться опыта не один год, а вертолеты, как обычно, нужны еще вчера.